Не говорю тебе «люблю», боюсь солгать. Ты не спросил, и я не отвечаю. Но почему-то от себя тебя опять не сразу и не четко отличаю. В беспечном мире солнца и луны мы так приземлены, и все же так крылаты. Мы были б друг для друга созданы, ах, если б не были женаты. Пускай живем в руке рука 100 лет подряд, и все же забываем постепенно о том, что верность — это больше во 100 крат, чем просто неналичие измены. Я точно знаю, нет твоей вины. Так хрупок мир меж солнцем и луною. Мы были б друг для друга созданы, не будь мы мужем и женой. Не говори же мне «люблю», мне все равно, насколько этот образ необъятен. Я неизменно выбираю лишь одно из всех его значений и понятий. Я точно знаю, нет ничьей вины, мы так приземлены, и все же так крылаты. Мы были друг для друга созданы, ах, если б не были женаты. Я себя не слышу. Меня видно хотя бы? Слышно. Отлично. Слова хорошие, слышно? Да, да, да. Тогда наступает мой час, когда, задевая о крыши, ночные плывут облака, собой оттенив тишину, пока мои мальчики спят, и я их дыхание слыша, по комнатам темным брожу, поскольку едва ли усну. Кто знает, какая цена падением их и победам? Пока мои мальчики спят, мне страх не сжимает виски, пока они не унеслись к игрушкам и велосипедам, к машинам и выстрелам в спину и прочим забавам мужским. Вселенная дышит во сне тревогой моей и любовью, угрозой моей и мольбой к незримому злому врагу. Пока мои мальчики спят, я их прикрываю собою, а больше уже ничего я сделать для них не могу. Ну, позднее время учитывая, я, конечно, не буду больше занудствовать. Я вам еще спою. Романс Дульсинеи из самодельного спектакля, где я играла Кабулу Росинанту, и Дульсинею тоже я играла на полставки. Это были две влюбленные в Дон Кихота дамы. И это что за звук? Вода. Ой. Дульсинея поет, сидя в замке, и ждет своего благородного Дон Кихота обратно из путешествия. Сколько лет, Дон Кихот, я торчу из окна и синею. Что же ваши копыта так долго ко мне не стучат? Ну, конечно же, вы не забыли свою Дульсинею. Пусть из замков других показистые дамы торчат,
Но, конечно же, вы не забыли свою Дульсинею. Пусть из замков других показисти нам торчат. К вашей гнусной кобыле я вас ревновала немного. И сейчас, как живой, вижу клячий безрадостный труп. Всякий раз, когда вы на нее задираете ногу, все достоинства ваши с размаху бросая на круп. Приезжайте скорей, Дон Кихот, но не будьте скотиной. Я и так много лет провисела одна в пустоте. Приезжайте скорей, ведь давно поросло паутиной, поросло паутиной, родное мое декольте. Приезжайте скорей, ведь давно поросло паутиной, поросло паутиной, родное мое декольте. Дождь кончился. Продолжение кофейной части, еще несколько стихотворений. Там, где твои дети и мои дети играют с нашими детьми, там, где проходит водораздел нынешней жизни, преодоление шлюзов от 2 до 5, прокат велосипедов и долг отчизне давно оплачен. Мы плывем на грубой барже сквозь мечту через Францию, Луаре. Она судоходна и рыболовна, спасибо уже реке, образующей эстуарий, где-то там в конце. А пока дворцы, еще дворец и плотва на завтрак, ноги болят от педалей, удивительно то, что хватило накопленных средств передвигаться по этой Луаре и платить за постой Руан, Невер, Орлеан, ночевать не в трюме, а в головне гостиниц, раздуваемый ветром с пеплом напополам нашей будущей жизни, ногтем очертить мизинец и вернуться домой со звонкими всеми детьми и затихнуть в нашем жилом подвале. А пока мы плывем, пока мы почти летим, мы летучие рыбы пока на этой Луаре. Я люблю тебя, жизнь, что мне власть, небожительство, слава. Я давно эту жизнь положил на разлом ледостава. Пусть уже разошлись в пыльных шлемах твои комиссары. Я люблю тебя, жизнь, словно кисть на перу Бальтасара. Мне немало дано, раз еще существую до ныне, но давно мир иной, я иной, ты иной, все иные. Это разность во всем, пусть не буду при жизни, я понят. У меня есть костюм с выпускного, и в нем похоронят. Мне вороны кричат, и поет иностранная пьеха «Жизнь». Ты помнишь, крольчат, много дури и ценного меха. И до этого дня мне уже не давали покоя бабы, кони, изба без огня. Жизнь, ты знаешь, что это такое. Я все сделал, кажись, и шагаю по жизни устало. Выбрал время, держись, как без водки герой Хаапсала. Так на кой это жизнь без борьбы, без гульбы, без интима? Брысь костлявая, сгинь. Я надеюсь, что это взаимно. Посетив никудышные земли, я вернулся к подушке родной, где стреляют постылые стебли нецветаевской белизной. Жизнь моя невеликая штука,
да еще поторопит меня. В организме какая-то шутка. Не губановская полынья. Разжигается медленно печка, светит мертвенно белым постель. Как торопится, бьется сердечко. Только это не черная речка и не Бродская Сан-Микель. И одно из последних. Как в детстве, интересно, что внутри. И в пирожке, и в женщине, и в книжке. Ты только дальше носа не смотри. Все главное всегда намного ближе. И больше, чем восход или закат, и рушится почти что без причины. Ты просто оглянись скорей назад, где потерял свой ножик перочинный. Спасибо. Если вы что вы делаете с моей бейсболкой? Вот уж он уже пристает, ё-моё. А то гастроли-то совершенно не умеет организовывать. Вы будете доставать уже тексты? Да уже достаю я, сколько можно уже ждать. Это уже раз, дождем уже намочило, уже, понимаешь, уже в машине на марке там сидели. Мы сидели, там нам мужчина один говорит, что если вы хотите гримироваться, идите в мою иномарку. Мы пошли в его иномарку, такие у вас тут странные иномарки, я хочу сказать. У него, значит, такая, ничего не скажу, иномарка, такие четыре колечка. Такие, я не знаю, наверное, китайская машина. Мы, короче, залазим в эту иномарку. А там на передние сиденья сесть нельзя, там какие-то вещи. А на задних сиденьях у него матрас. И мы открываем, а там матрас. И такое еще круглое такое место, чтобы ставить бутылку, и там уже бутылка. Мы взяли бутылку. Показывай всем, никому это не интересно. Вот ты гляди, будешь перевертать. Да, вот давай. Я вас зачем в иномарку-то звал? Слушайте, мужчина, у вас такая странная... Я зачем там все разбил-то, вас... а? Вот вы знаете, рядом с вами стояла иномарка, вот это была настоящая иномарка. Там даже зеркало было, и он сказал, что если бы он знал, что там мы на следующий раз, то он бы стол с икрой накрыл, и вот это трюмо мужчина с розами. Андрей, вот с розами сделают. Но машина видно, что не его. Машина, видно, что не его, видно, что он водитель, потому что когда мы ему тенями немножко напачкали там, он прямо вытирал все. Старостин, я знаю. Я уже не могу разговаривать больше, я устала. Я уже разговариваю, что я еще не подключилась. Еще пошел же дождь, а я чесала, четыре раза возвращалась, тут должно быть 11 сантиметров челка, но... Уже нет. Вот ну, помоги мне, то уж не могу я достать. Да не знаю, то где-то зачепилось. Мы решили сказать, что мы, конечно, когда тут стояли и видели, там, что мужчина читал стих, что у него стонет внутри, там вот это. А вот. И мы, конечно, стояли, странное у вас место. И вот это мы, когда, конечно, там стояли, мы видели, что все уходят. И что все уходят, и нас никто не ждет. И мы когда стояли, мы решили, что мы вот так вот, мы не готовились, но мы вспомнили, и мы решили, что мы вот так начнем. Я говорю уже вот это начало, что мы придумали говорить. Я не знаю, куда тут жать, какую ход. Ну, не воткнулась. Да, я не умею втыкать. Что у мужчины стонет внутри, ты слышала? Да, я воткнула, оно что-то не работает. Да сколько ж можно? Да, господи, я не знаю. У меня же нет сил никаких, что говорить вот это я устала. Да я не знаю, какую крутить кнопку. Да уже помогите мне, мужчина. Странное место. Воткни, нормально. Странное место. Вот это, что мы когда в том году были в гаражах в сауне, то было не такое странное место вообще. Там были хоть нормальные люди, мужчины. Ну, не очень приятные, но нормально. Вот со второго этажа она, конечно, сигала там. Это было. Ты не рассказывай всем. Ты вот это втыкай там. Не надо, я уже воткнула все. Да у них аппаратура не работает. Что уже говорить, вот это что мы придумали? Да я не знаю, не работает гитара. А что, где? Ну, сделайте мне микрофон сюда. Ну, что вы, мужчина, вы звукорежиссер или где? Дай гитару другую. Дайте уже мне что-нибудь, а?
то я сейчас рассержусь. Это городенская гитара. И что? Не надо. Городенский это кто? Городенский на гастролях, бери гитару. Все, так когда у нас последнее время, гастрольная деятельность, все время что-то идет не так. Не сыграю. Постараюсь. Не сыграю. Я не знаю, я достала. А что у кого-нибудь есть пиво? А что у меня тут женщина? А где семки? У кого есть семки? Да. Ну, есть семки, а что? У меня. Ну, там, где четыре кольца, в той. Так не дойду туда, в ту машину странную. Все уже. Да нет, нет, не то, что не слышу, они играют. Ну вот, давай, да. Только отключи. Уже успела покурить сто раз. Отключи. А ты куда будешь пить? Куда? Ты подними микрофон, там все работает. Я же не могу командовать, на костре у вас будете. Ну а что мне делать с ней? А все так шукать сразу стали. Мне нравится вот это. Все такие, а шо, мужчина? Вот тоже мужчина-организатор, я чувствую, рука у него крепкая, да. Что крепкая? Что вот этот мужчина, что у него хорошая иномарка, мы решили, что это его водитель. Не выступали хорошо, нечего начинать было. Вышли. Кто я сюда? Да не знаю. Дерни за струны. Спасибо тебе, добрый человек. Да у меня уже вот такой один уже. Дверью мне, а теперь ты. Пригласили-то за еду, и то еще не кормили. Я устал. А мы? Нам холодно, а вам-то грех. Да уже иди домой. Что, у вас тоже чулка опала, женщина? Да уже давай что-нибудь начни. Уже все, ты уже поиграла, все поговорила. Все нормально. А еще ж танцевать надо. Вот это что мы придумали говорить. Вот это тем всем, кто ушел. Пусть плачут все, кому мы не достались. Пусть сдохнут все, кто нас не оценил. Стих. Написать бы на белом снегу, что тебя больше всех я люблю. Но растает тот снежный покров, не останется ласковых слов. Стих. Комары, если я тебе не пара и характер не такой, поворачивай направо и уматывай домой. Стих. Девушку можно ударить, девушку можно убить, но никогда не заставить нелюбимого парня любить. Песня. Что гроза в степи влюбленной паре, фуфло ваще. Разорвись ты небо хоть на части, в куски разорвись. Убегала девушка, а парень красивый догонял хохочущее счастье. Убегала, ох, как убегала. Спринтер или стайр? А любила, боже, как любила. Я говорю, спринтер или стайрона. Но девчонку молния догнала. Молния догнала и убила. Парень, стой, ты догоняешь муки. Крики в грудь врываются мою. Парень, стой, но парень взял на руки.
понес любимую свою. Любовь бывает такова, любовь изменчива бывает, порой жестокая она, у многих жизни отнимает. Да не та песня. Ой. Так берут огонь руками голыми. Парень нес любимую свою, а потом вдруг запрокинул голову, разразился хохотом над степью. Эту тайну степь хранит сурово, и никто не понимает, что когда разбудит небо молния, это хохот парня громыхает. Ахахахахахахахаха! Мысль. Любовь — это чаша с ядом, покрытая шоколадом. Молочным. Горьким. Ой, стих. Не грусти, девчонка, если он молчит, значит, сильно любит и не говорит. Стих. Некрасивый? Ну и что же? Ну и что же? Ведь не всем же красивыми быть. Как некрасивые, ты? Между прочим, могут очень красиво любить. Вот именно. Мысль. Любовь — солома, сердце — жар, один мужчина и пожар. Сейчас песня про нашу подругу Веронику, что она теперь больше не будет ходить с нами за гаражи. А потому что она вышла замуж, и теперь ее муж не пускает. Все любили скромную девчонку, Вероника тихою была. Ой, ее прозвали Пугачевой, распоет и рыжая она. Музон, как с той песни. Да ладно, ты не понимаешь, тут ритм другой. Это первый блатной, второй блатной, вот так вот. Вечерами в том дворе тенистом люди опасались гулять. Ой. Потому что там гулял опасный, самый на районе хулиган. Мишку все прозвали Пастернаком, потому что он стихи любил. Ой. И велел, чтобы их ему читали, а иначе грабил под ножом. Проклинали все судьбы скрещения и шептали Мишку, повстречав: если только можно, Абба, отче, чашу эту мимо пронеси. Как-то Мишке Верка повстречалась, из кармана вытащил он нож. В голове его тогда возникли алые Пугачевины слова.
И она решительно пропела, глядя со значением в глаза. Уж сколько их упало в эту бездну, если чё, разверстую прям тут. Потрясённый смелостью девчонки, Мишка бросил нож и отступил. Он не ожидал весенней ночью получить Цветаевой под дых. И теперь вдвоем они ночами нападают и прохожих бьют. Ой. Если не споют им Пугачеву или Пастернака не прочтут. У америкосов Бонни с Клайдом. Это бандиты такие. А у нас пока выходит так. Ну, как всегда у нас выходит. С автоматом Верка Пугачева и с кастетом Мишка Пастернак. Стих. Люби, любовь необходима, она для сердца красота. А кто не любит, тот скотина, душа его, как снег, пуста. Стих. Подожди, для чего торопиться? Твоя юность еще впереди. Подожди, ты успеешь влюбиться и погибнуть под властью любви. Да не буду погибать. Да погибнешь, как миленькая. Да погибнешь сразу. Будь горда и свободна, как птица, и такой оставайся всегда. Будь себе и рабой, и царицей, но рабой для других никогда. Сейчас песня со смыслом. Для этой песни слова написала одна девочка с Киева. Да, подружка наша. Наша подружка Аня Горенко. Давай. Тут еще такое, что поступила такая предъява, что мы мало двигаемся на сцене. Диагональ сейчас. Я забыла. Сжала руки под темной вуалью. Отчего ты сегодня бледна? От того, что я терпкой печалью напоила его до пьяна. От того, что я терпкой печалью напоила его до пьяна. Сейчас ручеек. Как забуду, он вышел, шатаясь, искривился мучительно рот. Я сбежала, перил не касаясь, я сбежала за ним до ворот. Я бежала, перил не касаясь, я бежала за ним до ворот. Ой, боже, как это я сделала? Задыхаясь, я крикнула шутка. Все, что было, уйдешь, я умру. Улыбнулся спокойно и жутко и сказал мне, не стой на ветру. Улыбнулся спокойно и жутко и сказал мне, не стой под стрелой. Хотите бесовку? Я не слышу. О, мысль. Любовь – это 6 букв, которые приносят много мук. Стих. Люби свои юные годы,
Люби свои юные дни, они пролетят незаметно, и вновь не вернутся они. Мы сейчас будем петь песню для одного мальчика, для парня. Зовут Федор. Он уходит в армию, да. Забирают его в армию 4 числа. Мы решили, что будем его ждать. И я буду ждать. И я буду ждать. Да. Мы будем ждать тебя, будем ждать Федора. Федя. Ну что стоишь ты, словно статуя? Тебя совсем не узнаю. Смотри, малыш, ребята старшие уводят девочку твою. Смотри, малыш, ребята старшие уводят девочку твою. Она идет и улыбается. Да ладно. У них все видно решено. О, да понятно, что решено там у них. А под тобой земля качается, и у тебя в глазах темно. У вас все было как положено. Ты в школе ей записки слал, водил в кино. Кормил мороженым за 28 и за даже раз поцеловал. Ну а теперь, малыш, отчаливай и не смотри с тоскою вслед. Таким волнением и с таким отчаянием тебе всего 16 лет. Пройдут года, Федя, и повзрослеешь ты. И вот настанет твой черед. Девчонка милая и очень нежная, как я, тебя с собою позовет. И ты пойдешь, а бедный юноша с тоской посмотрит вам вслед. Ты не жалей его, ведь он малыш еще. Ему всего 16 лет. 16 лет! Ему всего 16 лет. Да, ничего. А вы сказали, что дадут поесть. Да. Я считаю, что еду не отработали. Да? Покормите, да? Покормим. Спасибо, да. Спасибо. Там, вагончики нас подождите, вагончики. Мама, я лезу. Не, это не мама, она уже вылезла. Все. По лесам-то, по лугам все туман густой, над рекою разлилось молоко, и не видно берегов у реки у той, а до утренней зари далеко. И не видно берегов у реки, а до утренней зари далеко. На просторах наречных вольно дышится, и воюшка грустит над ручьем. И откуда-то с небес песня слышится, наполняя грустью сердце мое. И откуда-то с небес песня слышится,
наполняя грустью сердце мое. Красно солнышко взойдет, словно нехотя, и по утренней заре золотой издалека прилетят гуси-лебеди, заберут меня мальчишку с собой. Издалека прилетят гуси-лебеди, заберут меня мальчишку, мальчишку с собой. Вот такая песня. Никогда не пел ее раньше. Собственно, а все. Ну, если что-то такое странное, давай, можно давай включить фонограмму. А Веронике можно подпевать? Вы сразу говорите? Нет. Так я думал. Зоря кочи, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай в цю хвилину пісни лине понад землею радість моя. Кохана, мрій кришталевих світ, кохана, тобі дарую світ. Кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, луки доли. Луки доли зазеленіли враз, вірю ніколи, щастя не зрадить нас, вірю і знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей. Кохана, мрій кришталевих світ, кохана, тобі дарую світ. Кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти. Спасибо. Все остальное на костре, ребята. Автор. Ура. Ну и первая песня, посвящение Сергею Городенскому. Ну, вот, похоже. А как хочешь? Глаз
хоть пол-литра, хоть 100 грамм, трезвый или в хлам. Не фальцет, не тенорок, а как Бог над кострами голос плыл, за собой манил. И чем он за душу нас брал, сам не знал. Городецкий тебе дарим нашу любовь. На Калужском кусте ты появишься вновь, что фокусник он нам кохану только спел и согрел. Любовь на Калужском кусте, он появится вновь, что всех на кусте. Он, если будет, мягко скажем, в говно. Он как артхаус в фестивальном кино. Городенский Сергей Тен. Я помню все, о главном не забыть. Иль пророк. А, мы рано начали. Сейчас, поехали. Приходит ночи среди бликов огня. Вот остыл крыль. Волшебный голос напевает слова. Лишь папа бы не забыл. Внизу звучит волшебное эхо. И его я люблю. Толик, прости. Толя, прости, да. Не было репетиции просто, да. Сережа, и ты прости. Все простите. Простите. Так, а перед... А это вообще с листа, да. А перед второй песней? Ты мой сладенький. Мы тебе перепоем красиво, прости нас. Уже перепели. Ты мой город. Качанова целуй. Каждая по отдельности, и потом вместе втроем. А сейчас в исполнении калужской группы «Виагра» прозвучит песня «Либретто». Рано, я «Либретто» читаю. Стих. Мысль. В
первом куплете описываются впечатления пьяного человека, идущего к своему костру от сцены через лес, который является для него полной неожиданностью. Дальше приоткрывается тема замужества двух участниц и мужества третьей участницы Виагры. Закрывает песню тема Германа Качера, где ему отдается неразборчиво должное и важное, а он дает мудрый ответ на вечный вопрос маэстро Бузгу. Свет моего костра как-то вдруг погас. Стало вдруг темно. Вдруг выросла сосна прямо на пути, даже целых три. Цвет своего костра искала до зари, голос сорвала. Ты лучше не ори, ты накорми меня и больше не пои, не пои, не пои. Замуж, замуж, выхожу, кивну и там уж. И лихой, милой по лесу за мной. Милый, милый, береги Виагры смелый. Вот он кайф, вечный кайф. Храп милого моего, пол сосны того, стало лишь светлей. Храп, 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 это ничего, если ночь не спать, я дам ей за ночь, даже веселей. Жены, жены, две из трех молодожены. Вот такой у нас свадебный настрой. Маем, маем, поздравления принимаем. Обнимай, поздравляй. Мы поем, когда захочем. А на лень нас не останови. Гера, Гера, ну скажи, какого Гера? Где он, май, теплый май? Качер, качер, объяснил, что это значит. Это рай, калужский рай.
Поливает, брат сестру качает, брат сестру качает, еще величает. Ой, Лешеньки, еще величает сестрица родная, расти поскорее, расти поскорее, да будь поумнее. Растешь большая, отдадут тебя замуж в сторону чужую, в семью не согласно, бабы там дерутся. Мужики там бьются, сторона чужая, что там ждет, не знаю, на улице дождик, с ведра поливает, брат сестру качает.